Постучал? Коля? А ты сама Вау, по-другому? Джей. Нет. Ну как? Раз ты не вырвалась на озеро Таха, то я приехал к тебе. Температура Как ты меня нашел? 25. В условиях, что было Сделать на озере, ну и я. Давай. Не 10. можешь ждать. Шампанского? Да. Это за полчаса. Я что приехал. Что с тобой? Все хорошо. Просто неожиданно. Ну, ты сама любишь спонтанность? Да, правда. Я заказал тебе кое-что еще. Надеюсь, ты одобришь. Черт! Во как взорвалось, просто гейзер. Фильм «Голая правда». Придется раздеваться раньше, чем я думал. Классный фильм. Заплатим, скажу. Давай. Джон Батлер, по-моему, в главной роли. Не помню. Эбби, Это опасно. хочу повторить то, что в жизни не только. Это очень опасно. Вылетает. Давай, щедрый. Вперед, ты сможешь. Да, вылетает прям в хату. Надо закрывать. Привет. Ты не заслуживание. Как поживаешь? Привет. Рад тебя видеть. Я хотел Эбби просто сказать об изменении времени вылета. Я зайду позже. Хорошо. Извини. Кузя, Кузя. Ой, Тебе Что тепло. ты здесь делаешь? вылет Жарко раньше. тут. Да? Выезд в 8. Утром я. Да, я ведь говорил. Уже. Что-то я никакой. Долгий день, напряженный. Ладно, я пошел. Негодные были досточки такие, вон валялись. Бах-бах. Майк. Майк. Нарубал в 5 секунд. Постой. Он решил сюрприз мне сделать. Весьма кстати. Нет, я же думала, что за дверью ты. Мы взаимозаменимы. Я хорошо тебя наставлял. Может, ты сумеешь вести шоу? Что с нами случилось в лифте? Хочешь, я выпровожу Колина? Что ты? Зачем поспешное решение? Ты так